Это первый объект, который был построен за счет инвестиционной программы поддержки крупного и среднего предпринимательства в Абхазии. Фабрика по переработке фруктов «Абхазские сады» будет производить джем из 12 видов фруктов. Завод планирует производить около 3 миллионов баночек джема в год. Фрукты будут закупаться исключительно у местного населения. После традиционного перерезания красной ленточки для всей делегации провели экскурсию по заводу и ознакомились с процессом производства джема. После того, как продукты поступают на завод, они проходят несколько этапов обработки. В конечном итоге мы получаем продукт вот в таких вот баночках. Осталось только наклеить этикетку. Министр экономики Абхазии Атгур Ардзинба убежден, что подобного рода объекты в первую очередь необходимы для развития экономики Абхазии. Также он выразил надежду, что это не единственный объект, который будет построен в нашей стране. Премьер-министр Беслан Барцыц отметил, что подобные проекты важны тем, что обеспечивают местное население рабочими местами. Рассчитываем на то, что подобного рода проекты и в дальнейшем те проекты, которые уже наработаны, будут реализованы. Будем активно поддерживать это направление. Особенно Министерство экономики предпочитает поддерживать проекты, которые находятся в Восточной Абхазии, где занятость населения, к сожалению, такая высокая. Это первый проект, за ним последуют и другие проекты. И уверен в том, что при поддержке наших партнеров очень много подобного рода проектов мы сможем реализовать. На территории этого завода будет производиться экологически чистый продукт, без каких-либо консервантов и красителей. И это самое главное, подчеркнул заместитель министра экономического развития России Александр Цибульский. Проект совместный с финансированием инвестиционного агентства важен он с двух точек зрения. С одной стороны, с социальной точки зрения, потому что он создает 20 рабочих мест, больше 20 рабочих мест. Но и кроме того, он является таким хорошим мультипликатором, потому что близживущие фермеры теперь имеют возможность выращивать фрукты и имеют постоянно обеспеченный спрос на эту продукцию. Действительно, продукция, как было сказано, она востребована на российском рынке, она является натуральным, а сегодня мы уже все истосковались по натуральным продуктам. Поэтому все то, что делается без консервантов, все то, что делается без ГМО, все то, что делается из фруктов и овощей, выращенных вот в этой плодородной земле, это, конечно, будет востребовано в России. Российским партнером завода по переработке джема является Московское инвестиционное агентство. Для него это первый совместный проект с абхазскими партнерами. Все прошло по плану, успешно. Надо сказать, что за все время, что мы работаем с компанией «Абхазские сады», условия договора выполнялись беспрекословно, всегда в срок. Очень хотелось бы отметить, что приятно работать с такими партнерами. Это, кстати, характеризует на данный момент и всех наших партнеров из Абхазии, что приятно отметить. Еще один объект, который посетила делегация, это Сухумский винный завод. Директор завода Николай Ачба подробно рассказал гостям, по какой технологии здесь изготавливается вино. Показал всю технику, на которой работают сотрудники завода. Во время экскурсии у гостей также была возможность попробовать вино. Заместитель министра экономического развития России Александр Цибульский высоко оценил качество продукта. Он отметил, что абхазские вина широко известны даже за пределами России. Он высказал убеждение, что Сухумский винный завод может конкурировать со многими заводами Европы по производству вина. Если взять по совокупности отдельных производителей и отдельные страны, то лидером по импорту вина в России является этот завод. Эти вина в России хорошо известны, они любимы потребителям, но я впервые на этом заводе, и я, если честно, впечатлен тем уровнем технологий, которые здесь используются, тем оборудованием, которое здесь есть, и тем объемом вина, которое здесь производится. На самом деле это абсолютно конкурентное европейским брендам производство, но вместе с тем оно в несколько раз больше, чем даже крупные европейские заводы. Заместитель министра экономического развития России Александр Цибульский отметил также динамику роста развития Абхазии в экономическом плане. И заводы, которые строятся на территории Абхазии, еще одно доказательство тому. Сария Смыр, Саидайба, Абхазское телевидение.